Всем привет! 1 декабря 23 года. Автомобиль Славута. Пробег сейчас специально покажу. Ой. Ну, видно, 157 тысяч. Проблема. Вот сейчас вот я приехал, съездил, купил лимончиков к чаю. И вот смотрите, кнопку не нажимаю. Видите? Вот нажал, вот она зафиксировалась. Но стоит мне, вот зафиксировалась, да, то есть стоит мне проехаться по неровной дороге, особенно если пригруженной, багажник просто открывается и, ну, соответственно, начинает стучать. Но сейчас я его не открою, потому что благодаря приспособе, которое у меня здесь стоит, от воров называется. Если даже сигнализацию вскроют, то в машину не залезут. Вот этот крючок держит у меня это все дело. Вот это недавно заменил, все целенькое. Вот это, видите, даже вон стоит, еще не стерлось, буквально, ну, не знаю, недельки две, наверное, назад. А вот если вы увидите, ну, причина налицо, почему багажник отщелкивается, потому что вот этот крючок, который, видите, он слизанный под 45 градусов, за 3 недели его сожрало. Вот эта штука стоит 400 гривен. В этой штуке, когда язычок заходит вот в это место, там оно должно быть ровненькое, чтобы он вот так вот зашел, а он, получается, там уже слезалось, ну, как выработка пошла. Но причина в том, что очень короткий вот этот язычок сюда вот. Раз, и он сделан под прямым углом. И на этом чопике вот, эта пружинка его как бы чуть подпружинивала. Плюс на вот этих он подпружин, ну как, держится. И все бы здесь было нормально. Ну вот теперь цена вопроса. А это 400. Ну, нехай даже за 300 я ее найду, да? Можно постараться что-то придумать. Вот я постараюсь что-то придумать. Я, в принципе, уже придумал. Ну, можно купить за 700 гривен в паре это все дело, поставить и не морочить себе голову. Итак, в завершение. Конечно, при наличии достаточного времени, инструмента, умения и так далее, можно сделать замок другого типа, который был бы более надежный, из стали, металла. Но поскольку времени нету, я выписал запчасти, получу их послезавтра и поставлю все на место.